Hello. Hello. Hello, friends. Glad to see you all. Let's start then. Hello, Natalia. How are you feeling today? Hello. Hello. My day is good. Hello, friends. Hello. Hello. Let's start then. А что у нас такое? А, я не отключила. Hello. Я не отключила звук на трансляции, теперь он дублирует все, что я сказала. Вот. Наталья, let's go. Tell me about the day. How was it? How are you? I'm fine. My day is good. Так, что я сегодня делала? Then I did my English homework. I wake up at 8 o'clock, cook at breakfast my for family. For my family, at 11 o'clock, my daughter and I went for гулять, a walk in the forest, walk in the for walk, да? Walk in the forest. And now I am at the lesson English. I'm sorry to ask, but is it safe to walk in the forest? Yes, как наш our forest is безопасный. Safe. Safe. He's safe. Okay, very well. That's good. All right, thank you, Natalia. Katerina, hello. How are you today? Hello. How are you feeling? I'm fine, thank you. I have a nice day. Today I don't walk. Today I'm at home. I woke up at 8:30 today, and I feel myself very well. I did my English homework. I did my Germany homework. I cleaned my apartment. I cooked dinner, and now I ready. I'm ready to start my English lesson. That's very good. You speak very well. But I have one note. Одно такое момент один. I feel myself. Не говорим. Вот это очень по-русски чувствовать себя. Я чувствую себя хорошо или чувствую себя плохо. По-английски это просто я чувствую. I feel. Поэтому, да, даже в своем вопросе я вас спрашиваю либо how do you feel. Я не спрашиваю how do you feel yourself. А именно просто feel. Okay. Thank you very much. That was interesting. The languages, some household chores. Okay, very well. Елена, hello. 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 How are you today? I'm fine, thank you. How was your day? How did you spend it? I was at home. Mm-hmm. I cooked eat for my family. Food. I do my eat. Food, not eat. Food for my family. I do my exercise. Mm-hmm. I meet with my mother. Okay, good. Well, I also met with my relatives today. I am at my granny's, and she has a birthday. She is 65 today. And yes, we're drinking tea and having a cake. So kind of family dinner. That's all about my day. Okay. Great. Julia, hello. Hello. the weather is perfect today. And today my brother also have happy birthday. And today I spent the time with my family. For me, it is the best time
Yeah, we have cool, как сказать, хороший обед. Cool dinner. Cool dinner. Yeah. Okay, very well, great. That's wonderful. How about the presents? Did you give any presents to your brother? Yes, I bought a Lego for him. Mm-hmm, that's wonderful. How old is he? Three years. Ah, 3 years. So small, you have a small brother. Yes. Okay, very well. Rita, hello. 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 How are you feeling today? How are you? I'm not bad. That's good. By the way, I mix up the day and turns out I'm home. I'm at home now. Mm-hmm. I'm in Broadway. Mm-hmm. Uh-huh. Okay. Well, is everything is fine there? Is it safe? Is it okay? There is no water and light. That's bad. Oh. So hope that this will finish soon. Okay. Good. Not good, I mean. Well, just be strong. All right. Okay, thank you. Alexander. Yeah. Alexander, hello. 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 I can hear you. So how are you today? I'm fine. Александр? Еще раз. I helped my parents. Helped your parents. Yeah. With household chores, домашними делами. Yeah. Did homework. Mm-hmm. Very well. Then went about my дела, как сказать. Своими делами занимался. Errands, just running some errands. Давайте я вам дам хорошую идиому. Так. Напишу ее. Вот здесь, в нашем блокноте, просто запишите тоже себе куда-нибудь словарик, если вы ведете, или просто тетрадку. To run some errands, это означает заниматься просто мелкими делами, ездить где-то по делам. Так, сейчас. Сейчас мы уже перейдем к части чтения. Отлично, мне так радует, что вы уже все можете рассказать про свой день. И это здорово. Run errands. Соответственно, глагол run в зависимости от времени меняется. I ran в прошедшем времени. I'm running. Это прямо сейчас. I'm running some errands. Будем еще это изучать. All right. So, Alexander, so say it again. Еще раз. Then I run errands. Mm-hmm. Okay. Very well. So, as usual, we will start with reading. Начинаем, как обычно, с чтения. И у нас с вами сегодня новые звуки. Это буквы сочетания ER, которые произносятся двумя способами, либо как «э», либо как «э», то есть долгий звук, короткий звук. И наша любимая буква сочетания TH, которая надо очень тренировать, чтобы звучать естественно и красиво. С и the. Первый звук у нас глухой, с, там вы не добавляете голос, например, think, здесь он глухой, и the, например, they, да, вот здесь уже с голосом мы произносим это. Вот таким образом будем сейчас работать. Okay, we will start with the first paragraph. Her name is Pam, and all these things. Natalia, could you please read the first one? Her name is Pam. Her family, her friend, is her friend a pilot? Yes, he is.
Да, и сразу сделала пометочку, но вы сами себя исправили, отлично. Так, и здесь, чтобы не было пам, должно быть что-то между а и э. Пэм. Делаем пэм. Окей. Пэм. Дыхание на п обязательно. Пэм, прям с воздухом. Good. And the short sound. Sister, my sister, his sister. Очень такой расслабленный звук, короткий. Елена, could you please read? My sister, his sister, her sister. Is her sister from Great Britain? No, she isn't. She is from Africa. I've got a sister. Her name is Pam. Has Mike got a sister? Yes, he is. Her name is Jane. He is, поменяем на he. Yes. Yes, да, отлично. Больше замечаний нет? Прекрасно. Okay. Now the sound the, звонкий the. Артикль произносим либо как the, просто the, либо the. В зависимости от позиции, он всегда у нас по-разному будет произноситься, сразу расскажу. А если мы ставим этот артикль перед гласным звуком, например, the apple, то произносим его через звук e. The apple, the elephant. Перед гласным через «и» читаем. Дальше, если у нас перед, ну, например, «the table». Здесь обычно «the table» — слабая позиция, он будет просто как «the», «the table». Вот таким образом. Здесь тоже слабая позиция «the family», «the doctor», «the pilot». То есть, не, чтобы не было «the family», на артикль у нас не будет логического ударения, поэтому сразу вот такие интенционные штуки себе помечайте. Окей, okay. Please read this paragraph. The family, the doctor, the pilot, the driver. The doctor is from America. The pilot is from Great Britain. The driver is from Africa. Have they got a family? Yes, they have. Have they got a sister? No, they haven't. Жаль, что я не вижу ваш рот. Я бы очень хотела посмотреть. Я слышу за. Надо... Надо вам чуть-чуть потренироваться. Попробуйте, чтобы у вас кончик языка прям по верхним зубам. The, the, the. Может быть. Да, да. Аналогов в нашем языке нет, поэтому the, the. The family, the driver, the doctor, the pilot. Давайте отдельные, вот, отдельные слова. Не надо все предложения читать, но вот прям... Еще раз, чтобы я «the» не слышала. Так, как «the», да? «The». Да, «the family». «The family», «the doctor», «the pilot», «the driver». Вот, вот, если не забываться, да, спасибо, дальше не будем. Если не забываться, то вы сможете это сюда произносить. Прекрасно. Окей. Это один из самых трудных звуков, так что будем работать с ним. Then, Alexander, thanks. I'm fine, thanks. She's fine, thanks. Only the word thanks we have here, all right? Thanks, I'm fine. Thanks, she's fine. Thanks, he's fine, thanks. Александр, теперь я слышу звук с... Первое было, кстати, хорошо, thanks. Через... Тот принцип такой же, вы язык между зубами, а лучше к верхним его ведете. Th-th-th. И получается такой шепелявый. Thanks. Попробуйте. Thanks. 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 Да, супер. Прям как у носителя. Прекрасно. Thanks. Так и тренируемся. Окей. Я сейчас всех послушаю. Катерина, thanks. Какой абзац? У меня что-то очень плохая связь. Это у всех или у меня только? У вас, наверное. Всем остальным хорошо. Алло? Да. Хорошо слышно. Да. Будет перейти. Какую строчку читаем? Только слово thanks. Хочу услышать звук. Ага. Thanks. О, отлично. Thanks. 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 Так, я перехожу просто ближе к роутеру. Возможно, это у меня зависает. Ага. Хорошо, да. Thanks. Отлично. Делаем N чуть-чуть. Thanks. Да, задний звук. Okay. Now, Natalia, thanks. Thanks. Oh, thanks. Сверху звонки. Теперь давайте the family, the doctor. The,
сейчас. The family, the doctor, the pilot, the driver. Прекрасно. Произносите этот звук. Супер. Елена, тоже the family. Вот прям давайте все вот эти. The family, the doctor, the pilot, the driver. Рита. Да, и thanks тоже туда. Uh-huh. Рит. The family, the doctor, the pilot, the driver. И спасибо. Thanks. Thanks. Uh-huh. Хорошо. Да. Еще про family не читал. А, давайте. Да. They, the family, the doctor, the pilot, the driver. Прекрасно, вот. А наша любимая, давайте теперь 30 скажем. Наталья, давайте вы скажете. 30, как хорошо, как хорошо. На первых занятиях было все эти. Теперь все. Да. Научились, отлично. Так, кто еще не попробовал и хочет попробовать, я не помню. Александр вроде все прочитал, звук «з» потренировал, Юля тоже. Да, едем дальше. Дальше у нас звук «а». Буква «о», но звук передает «а». Это считается короткий звук. «Сан», «брадер», «мадер». О, и нас и межзубные здесь тоже встречаются. «Мадер», «грэнмадер». Здесь «ди» можно даже не произносить. Избегаем этого. На «грэн» можно остановиться. «Грэнмадер». Then «love», «my son», «her son», «has she got a son» и так далее. Так. Рит, почитай, пожалуйста, первую часть вот до сюда. Son, brother, mother, grandmother, love, my son, her son. Has she got a son? Yes, she's got a son. My brother, his brother. Has she got a brother? Здесь brother было очень хорошее, а вот здесь было the. Brother, mother, давай не забывайся и давай еще разок. Brother, mother, grandmother. Brother, mother, mother, grandmother. Да, прям к зеркалу, или вот как я в школе малышей тренирую, зеркало, просто зеркало берете и смотрите на свой рот, чтобы ваш язык чуть-чуть, вы видели, что он касается верхних зубов, и тогда звук будет правильный. Вот так и тренируемся, чтобы было «да». Окей, then Елена, can you finish, please, до конца? No, she... No, she hasn't. She hasn't got a brother. My mother. I love my mother. Her mother. Is her mother a doctor? Yes, she is. My grandmother. Grandmother. I've got a grandmother. I love my grandmother. Perfect. That was excellent. И даже сами себя поправили, букву D убрали. Точнее, звук D. Это хорошо. Окей. Наталья, the last one. My mother has got a son. He is my brother. His name is Tom. He isn't a doctor. He is a driver. I love my brother. А здесь у нас встретился наш звук «а». Как... I love... Yes. Sorry. Ну, у вас так хорошо получалось. Mother, brother. Очень порадовало мой слух. Прекрасно. Так, окей, let's finish with it. На сегодня с чтением все. Дальше у нас пойдет буква «ю». Это потом. Так, сейчас я сразу закладочки добавлю. Окей, very well. And now let's check our homework. I asked you to learn the pronouns. Я вас спросила выучить местоимение. Да, и прикрепила не ту таблицу. Юля, ты просила таблицу, я спешила очень, и у нас урок так сумбурно завершился, что я там прикрепила, заметила уже вечером. Поэтому давайте мы сейчас еще раз вспомним, я открою теорию. Сначала личное местоимение, личное даже не будем повторять, а вот расскажите мне разницу между adjectives, которые в серединочке у нас, my, your, his, и possessive adjectives, которые
Второй, третий столбик. Mine, yours, уже то, что с s. В каком случае мы добавляем s к местоимению притяжательному? Елена, помните? Будет последним. Последним. То есть после него уже ничего нет. Если это слово, местоимение идет последним, то тогда мы его используем. Угу. Я, если честно, сама запуталась, когда выполняла домашнее задание, потому что там встречались, когда вроде бы оно последнее, и идет там it или he. Look at her, например. Нет, наверное, нет. I like it. Вот, I like it. Я думала, что надо it. Посмотрела, что у людей it. Хотела у вас спросить, как разобраться в этой ситуации, если можно. Возможно, там добавились у нас местоимения, которые в падеже. Это будет следующая наша работа. Так, сейчас пока, подождите. Я хочу еще раз немного про вот этот наш третий столбик. Да, вы отлично сформулировали, что мы используем, когда оно, это слово последнее, но бывает так, что оно не последнее. То есть дальше что-то могут идти какие-то члены предложения, но смысл в том, что нет предмета. Предмет не указан, он только подразумевается, но он не, мы его не произнесли. Допустим, this is your book, это твоя книжка, моя лежит на столе, mine is on the table. То есть после mine есть слова, но все равно я говорю не my is on the table, а mine is on the table. Почему? Потому что я подразумеваю книжку, я ее не произнесла, но я ее подразумеваю. Так, что теперь... И если нам сейчас встретятся падежные формы, тогда я это прокомментирую. Но сегодня мы их тоже возьмем. Окей. Здесь 1, 2, 3, 4, 5, 6 человек. Предложение у нас тут 19. Ну, 18, 2, 18, 6. Это каждому по 3. Да, давайте по 3 предложения. Начнем с вас, Елен. Так. This is my jacket. Yours... is on the chair. Да, и почему yours? Почему не your? Здесь мы не говорим о жакете, а, под, ну, а подразумеваем, что он под столом. Да, вот так. И когда объяснили, стало понятнее. Ну вот, хорошо. То есть слова, как бы они есть после, могут быть, но сам предмет не признается. Окей, давайте еще дальше, второе. Я опять, а? Ну да, вы по три, делаем все по три. Where is our cat? Uh-huh. Is this she, Sheila's head? Да, верно. Okay, the next four, Наталья, 4, 5, and 6. Three more. Her coat is on the floor, and mine... is under the chair. Да, почему мы здесь mine используем, а не my? Потому что coat is on the floor and мой, получается, тут мы говорили... Мое пальто, да, на полу. Да. А тут на стуле. А, ну, тут мы говорим, что оно как бы на стуле, да? Ее пальто на полу, а мое на стуле. Пальто что? Нет. Нет, не приносит. Слышно меня, Наталья? Ну, тут мы говорим, да, не услышала, что вы сказали. Ну, получается, тут мы говорим о пальто, но тут нет существительного, правильно, этого? Да, то есть мы его не произнесли. Мы пальто в этой части. Да. Все так, хорошо. Еще дальше. I need your help. Так. Your car is beautiful, but ours is the best. И опять ours. Точно так же. Да. Угу. Говорим про автомобиль, да. Да, отлично. Понимаете, да? Да, понятно. Хорошо. Окей, с 7 по 9. Екатерина. Where is their breakfast? Где их завтрак? This is your dress and that one is Lily's. Это твое платье,
а вот то Лилина, поэтому второе Лили с S, потому что мы подразумеваем платье, но о нем дальше не говорим. Don't touch it. It's mine. Не трогай это мое. Ну, что-то мое. Да, не знаем, что предмета нет. Все правильно. Отлично, Юлия. 10, 11, 12. Так, is this Paul's bag or yours? 11. That red motorbike is our neighbors. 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 Mm-hmm. My room is bigger than my brother's. Так, верно, все правильно. All right. Rita, 13, 14, 15. Ой, сейчас у меня пропала экран? Демонстрация. Mm-hmm. Сейчас перезайду. Еще раз, 13, да? 13. I love her hair. Love. I love her hair. Right. Brings me the umbrellas. My is in the hall. And Angela's is in the kitchen. Отлично. Потому что там нету именника, да? Да, да. То есть слово umbrella у нас второй, третий раз не произносится. Хорошо. Mm-hmm. Where are my jeans? Да. Прекрасно. Александр, вам 4 последних. Have you seen the house? Ours mm-hmm. is much small. Smaller, okay. Smaller. It's hers, don't touch it. She doesn't like when someone touches her stuff. Mm-hmm. Okay. Tom is worried about his little brother who is ill. Mm-hmm. Do you like your new book? It's a vampire story. Да, her new book. Отлично. Так, вот... А можно вам вопрос задать? Конечно. Вот в третьем я не пойму, почему там окончание S. В третьем? Да. А, Shayla's hat. Это как Lily's, это как Neighbors, Brothers. То есть принадлежит Шейле. Поняли? Еще раз, можете повторить, пожалуйста? Да, еще раз. Это шляпа Шейлы, то есть она принадлежит Шейле, Шейлес Хэт, притяжает, апостроф S передает здесь possessive case, притяжание, притяжательность, вот так, принадлежность. То есть шляпа принадлежит Шейле. Это как с платьем, которое принадлежит Лили, мы скажем Lily's dress, или как мотобайк в 11-м, который принадлежит соседу, neighbor's motorbike. То есть апостроф S – это принадлежность. Понятно объяснила, Александр? Да, да. Спасибо. Да, отлично, хорошо. И здесь, наверное, я просто не отметила, поэтому красным поставила, но, конечно, должна быть mine. Mine is on the hall. Так, еще вопросы по этому упражнению? Нету. Вы не отметили. У меня такая же, так то же самое было. Я отмечала, нажимала mine, а когда нажала finish, оно мне выдало my. То же самое. Я думала, что я ошиблась, я второй раз сделала, проверила. Нажимаешь клавишу, оно правильно, а потом, когда проверка, оно перескакивает на другую. Вот у меня вот такая вот была ситуация. А, ну, значит, это вот наш очередной глюк сайта, ничего страшного. Конечно же, mine is in the hall, потому что мы не указали сам предмет. Мы его только подразумеваем. Хорошо. Окей. Так, еще у нас было упражнение. Вот это. Здесь... Вот такое было в домашке, да? Было, да. Да. Давайте. These are... His. Да, можно сейчас просто выкрикнуть. His trousers, okay. Is that... There. This is... Our. Where? Okay. This is mine. Mm-hmm.
It's there. This is there. Не услышала. There. Their doll. This is her. A bottle, okay. And the last one is it your футбол, не только футбол, но и мяч футбольный, да. Так, Елен, а где же то, что вы мне задавали? Где вам это встретилось? Вопрос. Так, где это встретилось? А я уже не помню, что задавала. It's было. It's, не it, а it's. Это в первом, наверное, было. Но вы объяснили, сейчас я разобралась, поняла, почему так. То есть... Я же прикрепила то упражнение, и потом я его поменяла. Я там... Если честно, сегодня конспектировала полностью наш урок, останавливала, смотрела правила чтения, которые вы пролистывали. Поэтому у меня такой конспект за сегодняшний день. Ой, ну вы так продуктивны. Это здорово, на самом деле. Это вам все просто так не вернется. Это будет большой плод после этого. Вы сможете быстро открыть. Конечно, это очень здорово, что так. Так, ладно, смотрите, вот сегодня мы возьмем такую таблицу, я сейчас копирую наш конспект, это у другой девочки позаимствую, с кем проходили мы. Вот смотрите, и все, и тему с местоимениями мы уже завершаем. Нет, не завершаем, у нас еще reflexive pronouns, да, но это поза. А сейчас посмотрим вот на второй столбик. Первый столбик мы с вами уже прошли, здесь все легко, это личные местоимения. Второй столбик, третий столбик и четвертый столбик, это тоже мы с вами прошли. Это притяжательные местоимения перед предметом и притяжательные местоимения без предмета, соответственно. Вот они у нас, эски наши, то, что мы разбирали с вами в прошлый раз. Это вы уже знаете, здесь я не повторяюсь. Теперь смотрим вот сюда, вот на второй столбик. I, me, you, he, him, she, her, it, we, us, you, they, them. Что это значит? Это падежная форма местоимения. То есть, например, я вижу его. I see him. Him. Здесь вы не можете сказать his. Или какую-то, или форму he. То есть вы используете строго падежную форму, ту, которая во втором столбе. Потому что я вижу кого? Его. Him. Они видят нас. They see us. Опять-таки, мы не можем здесь использовать форму we или форму our или форму ours. Строго идет падеж. Падежная форма us. They see us. И вот в таком режиме у нас, в принципе, все это и получается. Что надо запомнить? Допустим, he sees me. Кстати, кто скажет, почему я просто he написала sees с окончанием s? Потому что he, she или it. Это he, she, it. Добавляем s. Это наш present simple, да. Но сейчас не об этом, сейчас вот об этих местоимениях. Что нам нужно запомнить? Это первое местоимение, me. Это... местоимение him, her, оно точно такое же, как и в принадлежности. It остается таким же, как и в начальной форме. Запоминаем еще us и запоминаем them. Очень часто, это самая распространенная ошибка, ребята путают them и their. Просто надо запомнить, что their – это когда что-то принадлежит. Например, their car, their house – their bicycle, а them – это когда я вижу их, я даю что-то им, я разговариваю с ними, я думаю о них, I think about them. Это все про падеж. Окей? Понятно объяснила? Да. Хорошо. Ну, тогда то самое упражнение, которое я вам прикрепила ошибочно, я его прикреплю еще раз, и вы его уже сможете сделать. Теперь у вас есть полный запас знаний, чтобы это все проделать. Окей. Вопрос. По местоимениям. Нет вопросов, да? Все понятно. Хорошо. Окей. Very well. Let's go further. Тогда мы с вами продолжаем и едем дальше.
I would like to start with the dialogue. At home, I asked you to work out the dialogue. Я вас просила дома проработать этот диалог по аудио, послушать все это. И вот давайте я снова открою наше меню. И мы опять поиграем в ну, официанта и гостя. Катерина, you are going to be a waiter, and Alexander, you are going to be a guest. Александр, ну я ж не знаю, как его зовут, я ж вечер. Hello, what would you like? Hello, I would like beer and jam roly-poly. Так, джем. Не вижу его цену, хорошо. Okay. Anything else? Yes. Что вы такое выбрать? Все вкусное такое? Пицца. I want margarita pizza. Okay. Anything else? No, thanks. It's all? Yes. Okay. Так, а я не посчитал. Мне надо же цену ему сказать. Примерно. Примерно, да? Okay. This is 10 and 90. Это вы ему мало сказали. Мало, да, я с него содрала. Хорошо. Я просто только пиво вижу за 4 фунта, ну, без копеек. А роли-боли я не вижу где. Джем, 4. Катя, 4. 4 джем, 4 пива, это 8. Пицца сколько? Еще пиццу он там что-то заказывал, Саша. 16. А где пицца? А еще 8. 16. А, пицца 8. Ну, почти 16. Okay. It is 15.99. Okay. Thank you. Все, что-то нужно еще? Ой, Александр, я вас не слышала еще раз. А, нет. Okay. Спасибо, вместо того, чтобы расплатиться. Так, Александр, вы должны сказать... А, у нас тут просто нет предложения. А тогда вы скажете таким образом. Here you are. Вот, пожалуйста. Ну, этот... на этой фразе обычно протягивают деньги. Here you are. Вот так. И... Вы слышите? Да, мы... Да. Нет, это он спрашивает, ну, here you are, а вы, что это значит, как бы, что эта фраза? Да, возьмите, пожалуйста, вот, я ее прописала. Вот, а, здесь, here, на... все, я поняла. Это не тот here, который слышит, да, они омофоны. Да, я просто не увидела, у меня он за значком прямая трансляция, поэтому я ищу. Ага, here, вот, here you are, вижу, да. That was excellent. Well, okay, we'll play the dialogue again. We'll do that again. Елена and Наталья. Наталья, you are going to be a guest, and Елена is going to be a waiter. Hello. What would you like? Hello. Soup of the day. And mozzarella salad and orange juice. Okay, mozzarella, orange juice. Anything else? No, thanks. Okay. 9, 10, 49.
Okay. Can I pay by card? Okay. Please. Mm-hmm. You can pay by card. Так, I can buy card. Да. Here you are is card. Могу так сказать? Here you are. И все, да? Here you are. Это как вот. Ну вот, пожалуйста. Вот так это переводится. Uh-huh. Have a good day. Thank you. Отлично. Вы забыли. Видите? Да, в потоковой речи забываетесь, и опять вместо хорошего thanks получилось thanks, и вместо anything получилось anything такое. Так что anything, прям шипящее с, должен быть thanks тоже шипящий через с. Вот, на это все надо обращать внимание. Окей, ну это я для этого и есть, я на это обращаю внимание, так что я вам не дам ошибиться здесь. Тренируемся. Very well, great. And now... Let's have a look at some problems that we come across in a cafe or in a restaurant. Теперь о проблемах. Иногда в кафе или в каких-то ресторанах мы можем сталкиваться с проблемами. И мы сейчас is to put the particle not somewhere in the sentence. Ваша задача поставить частицу not в предложение. Мы сейчас проделаем эти мини-диалоги, поставим not куда нужно, и затем аудио этих диалогов я вам отправлю. Что делать с аудио, уже прописывать не буду. Вы сами прекрасно знаете, что копировать интонацию, звуки спикера. Это очень важно, потому что то, как вы слышите, не устану это повторять, напрямую влияет на то, как вы произносите, и наоборот, то, как вы произносите, влияет на то, как вы слышите. Тренируя одно, вы параллельно тренируете другое. Фактически одним заданием убиваете двух зайцев. Это очень полезно. Поэтому, слушая, всегда повторяйте и копируйте за спикером. Okay, so the first one. This is the example, so let's read it. Rita, could you please read the A and B? У меня опять трансляция не работает. Сейчас. Так. Попробуй. Перегрузи. Хочешь, я перезагружу? Давай, я сейчас. Так. Посмотри, видно? О, да, спасибо. Ой. Так, что читать? Uh-huh. What's the problem? My tea is not right. Mm-hmm. Okay, so this is our task to put the particle not somewhere in the sentence. В чем проблема? Мой чай? Неправильный. Не тот. Мой чай не тот. Принесли не тот чай. Может быть, хотел... It's not right. Okay. Можно вместо tea поставить любое другое блюдо и сказать it's not right. Это будет значить, что вам принесли не то, что вы заказывали. Okay. Rita, the second is also for you. What's the problem? My coffee is a cappuccino. Mm-hmm. Куда поставим not? My coffee is not a cappuccino. Yeah, it's not a cappuccino. И добавь, я хотела, I wanted latte, for example. I wanted a latte. Ой, это нелогично получится. Я сказала, если это не капучино, значит, я хотела капучино тогда. I wanted... Рит. I wanted a cappuccino. Yeah. Можете сказать, I ordered cappuccino. Я заказывала капучино. Так же с чаем. My tea is I'm ordered. Да. Скажи, Рит, с чаем то же самое. Я хотела зеленый чай. I wanted a green tea. Okay, very well. Julia, the next problem. Yes, sir. Are you ok? Sorry, it is not a small thing. Order large.
It's not a small tea. It's large, он большой. То есть это не маленький чай, он большой. Я нужно выбрать, ну ладно. Ну окей, я тогда скажу, it is not a small tea, it is large tea, I want it small tea. That's right. Кстати, обратите внимание, в дальнейшем, вот кто из вас уже изучал английский, может быть, там когда-то давно, вы помните, что все жидкости считать нельзя, а значит, и артикли перед ними тоже считать, ну, ставить нельзя. То есть a tea, a coffee, мы привыкли, что так нельзя. А вот здесь он стоит. Есть у вас идея, почему он тут стоит? Честно, потому что он в стаканчиках? А, правильно, совершенно верно, Юля, да. Потому что здесь подразумеваются стаканчики, и значит, это один стаканчик чая. Окей. Very well. Наталья? Are you ok? No, it is not coffee cake, it is chocolate. I wanted coffee cake. Okay, Alexander. Is everything ok? No. My teeth hot. Alexander, you should say that чай не горячий. Ну, то есть проблема. No, my teeth not hot. Отлично, not hot. А я хотел горячий чай. I wanted hot tea. Да, отлично. И еще раз произношение. Everything было, а надо everything. Everything. Вот, прекрасно. Вы можете, просто забывайтесь. Окей, okay. Елена. What's the problem? It's right. It's not 35 euros. It's 29. Да, тогда it's not right. It's not 35, it's 29. Да, то есть получается, что у нас не 35 по чеку должно быть, а 29 должно быть. Окей. Very, very well. Good. So we'll work out these small conversations in our Telegram channel. В Телеграме я сделаю на неделе одно из таких заданий. Это будет наш интерактив. Я сразу сейчас на занятие поясню, чтобы и все те, кто на трансляции, понимали, что делать. Ну и вы тоже. Нужно будет составить такие же аналогичные conversations, разговорчики, conversation — это разговор. То есть один оставляет сообщение «What's the problem?», другой говорит «My coffee, it's small, not large, and I wanted a large one». А я хотел большой кофе, а принесли маленький. Sorry. И вот таким образом, допустим, ну, давайте второе разыграем, а дальше уже оставим для нашего интерактива в чате. Катерина, вы будете задавать вопрос, в чем проблема, а Наталья опишет проблему, что ей принесли колу, а она заказывала воду. What's the problem? Мой заказ, my order. My order is water. Are not cola. Или так может быть my order is not a cola, my order is water. Да, можно и так. My order is not cola, it's water. Да. Окей. Да, sorry. А как сказать, мы вам заменим? Я не знаю, заменим как. Change. Поменяем. Change. Поменяем, да. Sorry, I will change. Да, отлично. Вот таким образом. Thank you. Да. Окей. Так и будем работать с вами в следующий раз. Отлично. Хорошо. Сейчас мы с вами переходим к present simple, который мы начали в прошлый раз. Это наш present simple. Все, начинается прям такая активная база.
Я очень рекомендую времена учить и не откладывать, прям вот сразу учить, как оно строится, в каких ситуациях используется, потому что дальше на времена у вас наложится косвенная речь, условные предложения. Если без знания времен вы дальнейшую грамматику не сможете тянуть, поэтому обязательно это заучиваем. К сожалению, нет волшебной таблетки, это все, я бы сказала, маркетинговые ходы, где вот если вы видите рекламу «Все времена за один вебинар», это все полнейшая ерунда, не бывает такого. За один вебинар вам просто расспросите время, и вы не стоите, ничего не обложите. Это тренировки, это как сходить в спортзал, вот точно так же делать упражнения. Вот так работают наши мозги. Давайте вспомним, как, в каких ситуациях мы используем present simple. Действия, которые происходят регулярно. Регулярные. Да, регулярные. Рита, ты хотела что-то сказать, да? Ну, я то же самое хотела сказать. То же самое, хорошо. Это, например, какие действия регулярные? Учу уроки. Да. Чищу зубы. Хожу регулярно в спортзал, да. Иду на работу, ухожу на работу. Каждый день, каждый месяц, каждый год. Да, все так. Окей. Да. Давайте поспрашиваю вас маркеры теперь, временные, как сказать, обычно. Usually? Иногда. Sometimes. Хорошо. А редко? Seldom. Да. Always. Always, да. И есть у нас еще каждый день, каждую неделю не буду спрашивать. Давайте такое запишем с вами. From time to time. Это что значит? Время от времени. Так, времени. Время от времени. Да. И еще у нас есть occasionally. Occasionally. Что значит? Не знаю. От случая к случаю. То есть это тоже некая регулярность. Хотя от случая к случаю это такое, скорее, об отсутствии регулярности, но тем не менее, occasionally это тоже маркер present simple. Хорошо. Можно еще раз произносится? Время от времени. Как оно произносится, вот это вот второе, от случая к случаю? Occasionally, occasionally. Ага. Okay, now let's work out. Давайте потренируемся. Прежде чем потренируемся, давайте вспомним, как строится предложение. Чтобы нам тренироваться, нам нужно сейчас вспомнить именно предложение. Итак, если мы говорим об утвердительных предложениях, то мы просто используем глагол в какой форме? Вы не слышали. Первый. Да, в первой форме без всяких окончаний. Но если в качестве подлежащего у нас местоимение «he/she it», то тогда к глаголу добавляется окончание S. S. Вот, на этом мы останавливаем. Сейчас отрицание пока не берем. И ваша задача, используя один любой маркер, сказать о себе что-то, ну, что вы делаете регулярно. Например, я начну про себя. Пропала связь? Я не была слышать. Да. Плохо слышно, да. Так, ну сейчас-то нормально? Видимо, какой-то звук. Да. Okay. I sometimes watch serials, and you know that, yeah? What do you do from time to time? Что вы делаете время от времени? I like read books sometime. To read. Sometimes. To read book sometimes. Mm-hmm. Okay. Your question is to anybody else? Is your comment from time to time? Сейчас Наталья задаст вопрос, например, вам, Елена, да. Наталья, задайте вопрос. Что вы делаете? Do you watch every evening? Do what?
What do you do every evening? Могу так сказать. Прекрасно, да. What do you do every evening? Every evening I like to talk with my friend. Mm-hmm. Okay. Елена, your question is to Катерина. Катерина, what do you do from time to time? I cook cakes from time to time. And Alexander, what do you do every day? Every day I'm без M, Александр, просто глагол. Просто глагол. Every day I watching TV. Александр, watching, это же English. Watch TV. I watch TV. Это тоже одна из самых распространенных ошибок. Когда мы, говоря о регулярных действиях, летнем туда инговое окончание, или M, просто потому что так привыкли говорить, вот, сейчас придется переучиваться. I watch TV. Хорошо. Александр, your question is to Julia. Задайте Юле вопрос, что она... I'm waiting for your question. Okay. Ну, например, что ты делаешь каждый месяц или там каждую неделю? What do you do every week? I run every week. Mm-hmm. That's great. Julia, your question is to Rita. Rita, what do you do usually? I read a book. О, Рита, M usually. Получился у нас. Убираем M. M нам не нужен. I read a book. Да. Usually. Ага, теперь давайте про порядок слов вам расскажу. Usually, always, seldom, sometimes мы ставим перед глаголом. Поэтому... I usually read a book. И в вопросе тоже. What do you usually do? Да. Вот эти маркеры мы ставим перед смысловым глаголом. Every day, every week, every month, every year мы ставим либо в самое начало предложения every day I go to school или I go to school every day, либо в самый конец предложения. From time to time, occasionally тоже ставим в конец предложения. I watch serials from time to time. Вот. Это все, что надо знать. Теперь планирую сегодня чуть-чуть задержать вас. Или, Рит, если тебе дорога, там у тебя ты говорил, что уезжаешь, что ничего страшного, если кто-то... Не, я уже, я сказала, я время перепутала. А, то есть ты могла 8? Да. Я день, не время, я день перепутала. Ладно, не важно. Все понятно. Ну ладно, ничего. Раньше начали. Окей. Смотрим, как строятся отрицательные предложения. Don't play с местоимениями I, we, they используем вспомогательный глагол don't. И глагол уже в первой форме, ну, он как и был в первой форме, да, без всяких окончаний. Никаких инговых не будет. То есть сказать don't playing, don't watching нельзя. Это неправильно. Меня слышно? Да. Да. Получается, что интернет-соединение неустойчиво. Дальше. Если мы говорим о отрицательном числе, he, she, it, в отрицании это doesn't. И опять глагол в первой форме, я прям здесь еще раз напишу, V1, то есть без всяких окончаний. Сказать doesn't play the нельзя. Достаточно, что мы поставили окончание s вот сюда, к вспомогательному глаголу, и все. Не нужно его еще и к смысловому добавлять. Достаточно одного раза. Doesn't play, doesn't watch, doesn't swim. И опять-таки никаких инговых, никаких to be уже здесь нет. Помните, мы с вами брали глаголы, например, live, жить, work, работать,
Ну, возьмем наш еще работать и... Гулять. Гулять, walk, да. Вот давайте проспрягаем. I live. В утверждении. Да, I live. He lives. Live. He. I live, you live, he, she, it lives. Да, а теперь на глаголе work сделаем отрицание. We work not. Don't. We doesn't. We don't work. Да. Да, we don't work. Они не работают, Наталья. They don't. Сейчас. They don't work. Правильно. Она не работает, Рита. She doesn't walk. Отлично, хорошо. Так, все эти спряжения нужно будет учить дома, конечно, как в утверждении, в отрицании работают глаголы. И теперь переходим к вопросам. Сейчас, например, глагол walk будет задавать вопросы. При вопросе do и does вынесли вперед, поставили подлежащее. Do you work? Do you live? У нас были эти вопросы. Do you work with your friends? И то же самое с does. Does he work? Does he live? Вот так это работает. Окончание s в вопросе тоже нет. То есть фактически мы запоминаем, что окончание s есть только в утверждении. Во всех остальных никаких окончаний нет. Итак, давайте, Елена, вопрос вы зададите такой. Они смотрят телевизор каждый день? Do they look, или как? Watch. TV every day? Да, хорошо. И Екатерина, как вы скажете, она танцует каждую неделю? Спрашиваю, да? Она танцует каждую неделю. Does she так, dancing? Нет, dance, наверное. Does she dance? Every week. Хорошо. Рита, он готовит каждый вечер? Does she cook in every... Where один? Evening. Cooking. Я услышала инговое окончание. Cook. Does he cook every evening? Да. Вот... Видите, это должно дойти у нас до автоматизма. А чтобы оно дошло до автоматизма, нужно проделать кучу, просто кучу упражнений. Но к следующему разу я вас попрошу написать три утвердительных предложения. Неважно, с какими местоимениями, но старайтесь разнообразить, чтобы не только все было с, вот, с первой группы подлежащих, но и второй тоже. Три. И чем больше, тем лучше. Если вы сделаете пять, а если сделаете вообще предложение по всем местоимениям, то будет прекрасно. Давайте я скажу минимум и максимум. Минимум три, а максимум семь предложений на утверждение. Допустим, I play computer every day, we watch TV every day, you read a book every day, she cooks every day. Вот таким образом составили утверждение. Потом к ним же составили отрицание, тоже 7 штук в идеале. Ну, или если не хватит у вас времени, хотя бы 3. Составили отрицание и точно так же составили к ним вопросы. Это должны быть ваши собственные предложения. Пишите их обязательно в тетрадку, фоткайте, высылайте, если у вас хороший почерк, я их проверю. Если почерк плохой, пишите текстовым сообщением, я проверю таким образом. Вот, это я тоже пропишу на нашем канале. Дальше. Что вам надо сделать еще? Вот на present simple вот такое вам будет упражнение. Здесь нужно вам добавить в первом задании добавить окончание s. Но при добавлении окончания s существуют некоторые правила. Меня хорошо слышно? А то опять Да-да. На свете. Ага. Правила расскажу. Сейчас прям расскажу. Это недолго. Надеюсь, что вы не спешите. Итак, к основе добавляем s. А если у нас обычный глагол, самый простой, без каких-либо там шипящих согласных, гласных и прочего.
Но дальше идут конкретные случаи. Давайте я еще их лучше пропишу в нашем конспекте. Итак, как мы добавляем окончание s? Самый первый, самый простой случай – это просто основа глагола и к нему s-ка. И все просто. Второй случай. Если окончание шипящее, что это значит? Это x, это ss. Это просто s. Это может быть окончание ш и окончание ч. А, и туда же еще l окончание, как, например, слово do или go. Вот если основа глагола заканчивается вот на такие буквы сочетания, то тогда к основе мы прибавляем и s. Чему? Потому что, ну вот сами посудите, глагол fix, ремонтировать или устанавливать что-то. Fix произнести даже неудобно. Поэтому fixes, вот так это работает. Или, например, wash, мыть. Washs, то есть опять-таки целых три согласных, да, получается вместе, тоже неправильно. Разбавляем и washes, окей? Okay? Go, goes будет, да? Goes. Да, туда же, goes. Здесь же у нас будет... Mm-hmm. Почему мы говорим does? Ну, потому что тоже на o заканчивается, does. И s добавили. И вот watch, например, тоже туда. Сейчас все прописывать не буду. Главное, что вы поняли принцип. Если основа глагола сочетания, добавили и s. Окей. Следующее правило, третье. Четыре. А третье правило, здесь уже мы будем смотреть на опять-таки основа глагола, на букву Y, да. Если у нас перед Y идет гласный звук, я начну с гласного, это как, например, в слове play. То есть play, перед Y стоит A, A это гласное, то проблем никаких нет. По обычному принципу мы добавляем окончание s. И play я прям даже пропишу. Plays. Или глагол enjoy, наслаждаться. Enjoys. Тоже s добавили. Почему? Потому что перед y стоит гласное. Но если перед y, наше четвертое правило, как вы поняли, стоит не гласная, а согласная. То здесь все гораздо сложнее. Так, пишу согласная. Ох, у меня уж такая темнотища в комнате. Моего изображения не видно в камере. Так, мы в таком случае y просто меняем на i. Нарисую это такой стрелкой. Y поменяли на I и добавили и S. Получилось I и S. Допустим, глагол carry. Тащить, нести. Смотрим, перед Y стоит согласное. Значит, если он несет, he carries, заменили Y, добавили и S. Или worry, беспокоиться. Она беспокоится, she worries, перед y согласные, заменили y на i, добавили и s. Вот так. А нету никаких исключений? Нет. Здесь нет исключений. То есть всегда, когда то ставится as. Да, всегда. Перед y всегда, если согласна, то у нас всегда меняется на i и добавляется и s. Mm-hmm. Вот во множественном существительного, когда с вами дойдем до существительного и будем разбираться со множественным числом, конечно, исключения будут, они есть, их много. Вот. Здесь, в принципе, в правилах еще раз можете это посмотреть. Я ссылку вышлю, это в следующем разу, к субботе. Надеюсь, что в 10 там уже больше не будет никаких форс-мажоров. Мы встретимся с тобой в 10 часов в следующую субботу. Значит, ваша задача будет прописать. Если, кстати, я уже говорила, если глагол заканчивается на «и»,
на глухую и practice is, вы просто оставляете ее, она никуда не убирается, leave тоже просто резко добавляется, и все. Вот, и, соответственно, тоже в предложении здесь вы смотрите на лицо и на число. И если лицо число единственное, а лицо третье, то добавляете s по всем правилам. Это на утверждение. Потом пришлю вам упражнение на don't и doesn't. Еще одна ссылка сделайте. Здесь тоже у нас будет с вами multiple choice. Здесь нужно будет предложение написать в negative самостоятельно. То есть если the shop closes at 7 o'clock, вы пишете the shop doesn't close. Не забудьте поставить doesn't и не забудьте брать s у глагола. Вот. Так, ну, что касается домашки, я это, конечно, все припишу. И в течение недели мы тоже будем с вами активно работать. Сейчас уже с present simple будет много работы. Даже есть уже идеи, как это все организовать на канале, так что я думаю, мы справимся. Ладно, не лениться. That's all. Any questions? Вопросы теперь какие у вас? No questions. No questions. Да-да. Ну, всегда, если есть вопросы, вы можете задать, спросить. Рада ответить. Окей. Okay. I wish you a good day and see you tomorrow in our channel. Thank you. Bye. Goodbye. Bye. Okay, thank you. Thank you.